Отцепись! Отцепись от стола, Дональд! Теперь я президент Америки! Отцепись! Нет! Я тебе не верю! Ты не президент! Я президент Америки! Америке нужна молодая кровь! Ну, отцепись! Нет, уйди! Уйди! Тебе 78 лет! Ну, поэтому мне надо поскорее успеть поуправлять! Меня выбрал народ! Ну, отцепись! Джилл! Джилл! Где мои штаны? Мне нужно выступать перед Конгрессом. Откуда я знаю? Ты первая леди Америки. Ты должна знать, где лежат первые штаны Америки. У тебя их нет. И не было никогда. Ты без них выступаешь. Я смотрел на всех видео, я в штанах. Тебе их нарисовывают, а тумбочки они напечатаны. А почему я без штанов выступаю? Так ты же их порвал, когда с трапа грохнулся. Батюшки, а вторые штаны у меня есть? Нет, на один срок дают одни штаны. Значит, надо идти на второй срок. Ты смотри, как тебя вынуждают, а? Почему ты меня не берешь на свои приемы? Ты была на всех приемах. И у терапевта, и у окулиста, и у психиатра, да? А почему ты на них не ходишь? Меня оттуда уже не выпустят. А я нужен миру. Как они без меня будут распределять миллиарды? Что? Что ты делаешь? С кем ты там все время здороваешься? Там нет никого. Там есть. Их много. Кевин, не обижайся на нее. Она очень старая. Заходи вечером. Я тебе выделю 2 миллиарда. Когда ты меня на дачу отвезешь? Мне надо клубнику полоть, горох высаживать надо. Джилл, я не могу тебя отвезти. Я не помню, где дача. Мне нужно рассаду высадить. Давай высадим ее в Ираке. Я помню, где Ирак. А давайте я лучше выделю 1 миллиард на тяпки. Господи, откуда ты берешь такие деньги? Я тебе все карманы зашила, чтоб ты стеклышки цветные не раскладывал. Откуда ты все выделяешь, а? А? Сейчас я найду эту выделялку. Ну-ка, где эта выделялка твоя, а? А? Ты последние 10 лет только песок выделяешь, а? Где эта выделялка твоя? Ничего ты не найдешь, потому что все деньги у Кевина. Все, мне пора на второй срок. Господи, на какой второй срок? Почему ты врал, что в Америке не осталось людей моложе тебя и Трампа? Я посмотрел в интернете, таких людей полно. Это старше нас нету никого. Лучше помоги мне с рассадой. Рассада для меня тяжело. Я не могу делать такое. Я могу делать только легкую работу. Такую. Управлять страной. Ту работу, где не нужны результаты. А за рассадой я от тебя могу веником получить. Тогда возьми меня с собой. Пусть весь мир увидит первую леди. Нам не надо столько зрителей. Мы пока с Кевином справляемся. Ты меня стесняешься. Я поняла, ты меня стесняешься. Вон, Макрон, какого-то мужика старого за собой везет и не стесняется. Была бы ты мужиком, я бы тебя тоже возил. Давай на дачу, псак, возьмем. Я с ней не поеду. Она гонит. Нормально она ездит. Она по жизни гонит. Ты вообще ее проверял? У нас никого не проверяют. Все делают, все, что хотят. Свободная страна. Джилл, а где мой чайный гриб из банки? Ты что, забыл? Мы тебя пересадили в голову, что ты с банкой пустой не ходил.
Вчера, кстати, какой-то муж к нам в огород залез. Лохматый, белобрысый, мятый весь. Белок от тараканов меня выхватил. Ростовок вынюхал и убежал. Ты испугалась? Нет, я его расческой пугаю. Он шипит, к себе в нору убегает. Ты знаешь, кто это? Да уж и все догадались. Да я знаю, что все догадались. Ты-то знаешь? А мне не обязательно. Давай лучше все эти деньги выделю. Так, хватит выделять. Вот давай, садись, жри. Что это такое? Это манка. Еще больше стало манки. Она через головы выпадает. Старая. Давайте ее пропихну туда банкой. Что ты ржешь? Или ты плачешь? Джил, мне нужна салфетка. У тебя есть салфетка? Вот, возьми скатерть. У меня лицо грязноватое. И каша, потому что жидкая. Она с комочками, да? Это не комочек, это язык прикусил. Да ты что, а? Век живи, век учись. Дай мне денег на электричку, я сама поеду. Подожди, я для эфира не приготовился еще заранее. Вот. Дай салфетку, а? О, салфетку, зараза, не положила. Вот как тебе после тебя эти выпускать скатерть умыть, да? Выделяю тебе, Джил, 4 миллиарда долларов на электричку. Давай, давай. Что у тебя там? Это что, у тебя там рубли? Да, держу на всякий случай. Давай мне рубли. Мне с долларами не, с твоими не пустят на электричку с ними. Все, поехала я. Мне еще 40 километров до электрички ходить. Давай, пока.